Здравствуйте, дорогие друзья! Библиотека Архангельский литературный музей предлагает вам посмотреть видеопрезентацию «Лето в творчестве северных авторов». Солнечное лето дарит нам, северянам, ощущение счастья. Есть что-то прекрасное в лете, а с летом прекрасное в нас, сказал Сергей Есенин. И сейчас вы услышите стихи об этом замечательном времени года. Евгений Токарев. Проводы белых ночей. Не жаль, что рябинами чаще пылают огня горячей, а жаль не ночей уходящих, пронзительных белых ночей. Как зори румянились ясно, как травы шептались в тиши, и вот уж закончился праздник моей просветленной души. А сердце не хочет смириться, пусть разуму сердце не враг, хоть многое и повторится, но только не все и не так. Еще не ушли наши годы, еще далеко до разлук, но этих ночей половодье уже не вернется, мой друг. Вадим Беднов. Мой север. Мой север, все дивлюсь я, северянин, твоим сполохам, солнечным ночам, их сказочно-живительным лучам, когда меж сном и явью стерты грани, когда приходит самый лучший стих и оживает мама на портрете. Люблю я, север, свет ночей твоих, как свет очей единственной на свете. Николай Журавлев. Догорают белые зори. Догорают белые зори, ночи белые догорают, уплывает тепло за море, белым лебедем уплывает, гасит август, цветы у леса, зажигает костры рябины, и туманы, пыля белеса, неторопко плывут над ними. Ветер с веток срывает лето, по садам золотая заметь. Листья, листья, как искры лета, я себе соберу на память. Анатолий Левушкин. Белая ночь. В Архангельске белые ночи, и в полночь Архангельск дневной. Я с белой ночью волочью встречаюсь над сонной Двиной. Встречаюсь, ничуть не отчаясь, что нынче опять не до сна. Как лодка, от пирса отчалясь, покорно удару весла, так я этой ночи покорен. В ней что-то зовущее есть, а север могуч и просторен, навстречу распахнутый весь, а север обманами дразнит. Здесь полночь, как утро, точь в точь. Какой-то неведомый праздник сулит эта белая ночь. Неверного шага не делай, назад повернуть не спеши. Побудь в этой полночи белой, в нетронутой этой тиши, в немеркнущей роскоши света, гони все сомнения прочь. Последняя песня не спета, не кончилась белая ночь. Вадим Беднов. Бабье лето. Как велит обычай русский, прежде чем проститься с нами, лето красное присело, подперев ладонью щеку. Ветерок задорный дунул, и волос шелковых нити по лицу его рассыпал золотою паутиной. Рыжий лист руки коснулся,
Не пора ли подниматься? На обочине дороги лето красное сидело, губы яркие от ягод улыбались непонятно, а глаза его грустили, голубые, голубые. Ольга Фокина. Лютики, ромашки, колокольчики. Лютики, ромашки, колокольчики, роскошь нетревоженной травы. Босиком ходи, озноб игольчатый, вдоль по телу, с ног до головы. Босиком ходи, не подпоясывай, сарафан веселый размахай. На приплёсе солнечном приплясывай, на козьбе румянцем полыхай. В поле в белый ополдень из полного, из ведра попив, ополоснись. В знойную, струящуюся волнами шире дали высь, распространись. И подхватят тело невесомое два могучих трепетных крыла, и поднимут в небо бирюзовое, где когда-то ты уже была, может быть, еще и до рождения, может, во младенчестве еще допускал тебя в свои владения кто-то всемогущий и большой, и блаженств земных моря и россыпи ты увидишь сверху. Мир не пуст, и в восторге ты воскликнешь: «Господи!» и «Спасибо!» выдохнешь из уст. Для вас прозвучали стихи северных авторов о лете. Также мы предлагаем вам список книг северных поэтов. Эти издания можно найти в муниципальных библиотеках города Архангельска. А завершит видеопрезентацию авторская песня Андрея Павелайтиса на стихи Татьяны Рудной «Птица лета». Наше лето залетит в окно яркой, звонкой, разноцветной птицей. Расцветет, распустится оно, чтоб рассветом солнечным умыться. Расплескать надежду и тепло, залечить былые наши раны, чтобы сердце снова расцвело и в пути стучало неустанно.